Давайте начинайте с меня. Пока ну, только приготовьтесь тогда, я не к вам обращаюсь, а к прокуратуре. Что вам придется посадить еще миллионов десять людей, которые не поддерживали не поддерживают Майдан. А тех, кто был на Майдане, скоро тоже вам придется привлекать к ответственности, потому что они уже не поддерживают ваши действия как власти. Какие еще обвинения звучали в Мадрес? Абсурдные. Харьков сохранил себя целым в те тяжелые дни весны февраля и марта 2014 года не потому что там власть была сильная власть провышка которая тогда пришла на крым свой провлазный а потому что и местная власть и местная государственная власть которую я тогда представлял сумели сделать все для того чтобы успокоить все противоборствующие стороны. И не даст разрезаться конфликту такому, который бы разрушил город мой Харьков и принес туда трагедию в виде разрушений и человеческих искалеченных судеб и жизни. Поэтому, когда я слышу эти обвинения в свой мне это смешно, потом повод. И предъявляют их не, те люди, которые в Харькове даже никогда и не было. А в разе, что заставу сделают, будут У меня нет 150 миллионов, чтобы внести такой залог. Я считаю, что такой залог необоснованный, он не стимулирует подозреваемого не совершать какие-то действия, которые могут помешать следствию или приведут к исчезновению. Они направлены на то, чтобы такой суммой сделать невозможно применение альтернативы как залога вообще и выхода меня под залог на свободу. 150 миллионов это сумма, которая вообще ни к чему не привязывается, ни к ущербу. Вы знаете, вот они взяли из-за они могут взять 350, они могут взять миллиард, они могут взять там другую сумму. Значит, не обоснула. Поэтому... Это знаете как, не, смотрите на этот залог. Они залог не выносили. Они сегодня требуют для меня ареста. А сумма залога это просто, чтобы формально исполнить действия законодательства, которое запрещает использовать только арест, если статья экономическая. Это вы должны понимать, сделано не только в этой части. 364, которую мне они уже в качестве подозрения вручили статью. Она называется «Злоупотребление служебным положением». Она разобьется, вообще, вне сомнения, разобьется, потому что на меня пытаются повесить обвинение за коллегиальное решение. Ну что само по себе глупо, это Конституция наша. Украина вообще запрещает делать.